Так ныне сбирается вещий Олег отмстить неразумным хазарам. Их села и нивы за буйный набег обрек он мечам и пожарам. С дружиной своей в цареградской броне князь по полю едет на верном коне. Из темного леса навстречу ему идет вдохновенный кудесник, покорный Перуну, старик одному, заветов грядущего вестник. В мольбах и гаданиях, проведший весь век, и к мудрому старцу подъехал Олег. «Скажи мне, кудесник, любимец богов, что сбудется в жизни со мною? И скоро ль на радость соседей врагов могильной засыплюсь землею? Открой мне всю правду, не бойся меня, в награду любого возьмешь ты коня». Волхвы не боятся могучих владык, а княжеский дар им не нужен. Правдив и свободен их вещий язык, и с волей небесную дружен. Грядущие годы таятся во мгле, но вижу твой жребий на светлом челе. Запомни же ныне ты слово мое. Воителю слава, отрада, победой прославлено имя твое, твой щит на вратах Цареграда. И волны и суша покорны тебе, завидует недруг столь дивной судьбе. И синего моря обманчивый вал в часы роковой непогоды, и пращ, и стрела, и луковый кинжал щадят победителя годы. Под грозной броней ты не ведаешь ран, незримый хранитель могущему дан. Твой конь не боится опасных трудов, он, чуя господскую волю, то смирный стоит под стрелами врагов, то мчится по бранному полю, и холод и сечи ему ничего, но примешь ты смерть от коня своего. Олег усмехнулся, однако чело и взор омрачились думой. В молчании рукой опершись на седло, с коня он слезает угрюмый. И верного друга прощальной рукой и гладит, и треплет по шее крутой. «Прощай, мой товарищ, мой верный слуга, расстаться настало нам время. Теперь отдыхай. Уж не ступит нога в твое позлощенное стремя. Прощай. Утешайся, да помни меня. Вы, отроки-други, возьмите коня. Покройте попоной мохнатым ковром. В мой луг под узцы отведите. Купайте, кормите, отборным зерном, водой ключевою поите». И отроки тотчас с конем отошли, а князю другого коня подвели. Пируй с дружиною вещий Олег, при звоне веселом стакана, и кудри их белые, как утренний снег, над славной главою кургана. Они поминают минувшие дни и битвы, где вместе рубились они. «А где мой товарищ?» — промолвил Олег. «Скажите, где конь мой ретивый? Здоров ли? Все так же легок его бег? Все тот же ль он бурный и игривый?» И внемлет ответу на холме крутом. Давно уж почил непробудным он сном. Могучий Олег головою поник и думает: что же гаданье, кудесник, ты лживый безумный старик, презреть бы твое предсказание. Мой конь и доныне носил бы меня, и хочет увидеть он кости коня. Вот едет могучий Олег со двора, с ним Игорь и старые гости, и видит на холме у брега Днепра лежат благородные кости. Их моют дожди, засыпает их пыль, и ветер волнует над ними ковыль. Князь тихо на череп коня наступил и молвил: «Спи, друг одинокий, твой старый хозяин тебя пережил, на тризне уже недалекой. Не ты под секирой ковыля багришь и жаркую кровью мой прах напоишь. Так вот где таилась погибель моя, мне смертью кость угрожала. Из мертвой головы гробовая змея, шипя, между тем выползала. Как черная лента в круг ног обвелась, и вскрикнул внезапно ужаленный князь. Ковши круговые запенить шипят, на тризне плачевная Олега, князь Игорь и Ольга на холме сидят. Дружина пирует у брега. Бойцы поминают минувшие дни и битвы, где вместе рубились
они.